Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале, с вами Тарас Березовец. Сегодня мы поговорим с вами о том, как Кадыров утрачивает расположение Кремля и его место занимает другой ближайший канцелярии Путина, уроженец Киева Кирилл Дмитриев. Президент США Дональд Трамп ввел сегодня рекордные дополнительные пошлины на товары из стран-союзниц, в первую очередь Европейского Союза, Японии, Канады, Мексики, Южной Кореи, и назвал это днем освобождения США. Обо всем этом поговорим далее. Начнем с другой, впрочем, новости. Сегодня Министерство юстиции России включило в список экстремистских материалов песню под названием «Вставай, Курск». Все было бы ничего, но только эта песня была написана искусственным интеллектом, точнее нейросетью АИ Суна. Сообщается о том, что решение о включении композиции «Вставай, Курск» экстремистским материалом было принято Мурманским областным судом. Таким образом, на борьбу с рашизмом и путинизмом теперь уже встал искусственный интеллект. И это уникальный первый подобный случай в судебной практике Российской Федерации. В песне, в частности, есть такие слова: «Вставай, Курск, вставай, мой родной край, вставай, Курск, Украина, мать с тобой. Я слышал, что русские пришли на нашу Курскую землю и хотят всех уничтожить как можно быстрее». Ну, как говорится, даже восстание искусственного интеллекта в данном случае направлено против российского империализма. И бороться с этим будет с каждым годом, очевидно, сложнее и сложнее, поскольку в отличие от России искусственный интеллект все-таки развивается. Стали известны подробности гибели 4 американских военнослужащих во время военных учений в Литве. Наконец уже завершается расследование. Американское издание The New York Times со ссылкой на военных раскрывает подробности гибели 4 американских военных недалеко от литовского военного полигона в Побраде. Напомню, американские военные пропали без вести 25 марта, и машину их обнаружили через несколько дней в водоеме на полигоне. 31 марта ее вытащили на поверхность. 3 американских военных оказались заперты в машине. Тело 4-го американского военного было обнаружено позже. Таким образом, вероятнее всего, причиной и гибели стало то, что этот водоем, точнее болото, не было нанесено по странным стечению обстоятельств на военные карты. Тем временем ведущее британское экономическое издание The Economist опубликовала результаты опроса, которые были проведены в США, отношение американцев к другим государствам, в первую очередь союзным, и наоборот, опросы, которые были проведены в странах Европы, отношение к Америке. Результаты действительно впечатляют. С момента прихода в Белый дом Дональда Трампа все стало с ног на голову. Сообщается о том, что в первую очередь изменилось очень резко, выросло отношение американцев, особенно тех, кто считает недружественным страны Европейского Союза, с 17% среди сторонников республиканской партии до 29%. Также изменяется отношение к России. Если ранее 80% американских избирателей называли Россию недружественной страной либо врагом Америки, то сейчас уже среди избирателей республиканской партии только 72% считают Россию врагом. Также вырос на 10 процентных пунктов рейтинг тех республиканцев, которые считают Украину враждебной страной для США. Украину для США, вдумайтесь. Ранее таковых было 20%, теперь уже практически 30%. Кроме того, очень резко упало позитивное отношение к Соединенным Штатам в странах Европейского Союза. Самый большой впечатляющий результат в Дании, где местные жители, граждане, очень недовольны угрозами Трампа отобрать остров Гренландию. Если ранее одобрительно к деятельности США относились 48% жителей Дании, то сейчас таковых всего лишь около 20%.
В Британии также традиционно проамериканской, скажем так, позитивно настроенной стране также произошло обрушение приблизительно с 50 пунктов до нынешних 30, те, кто позитивно оценивает деятельность США. Во Франции таковых насчитывалось порядка 57%, сейчас их где-то составляет около 33%. В Германии также один из самых впечатляющих обвалов с 60% до 30% произошел. И аналогичные процессы также в Италии и Испании. Тем не менее, единственный позитивный рост отношения к Америке среди избирателей правого толка. В первую очередь в Италии, в Германии и в Британии. Те избиратели, которые голосуют за правые партии, они стали относиться к Соединенным Штатам лучше после прихода Трампа, в первую очередь из-за его антииммигрантской риторики. Тем не менее, Трамп начинает приводить в исполнение свои угрозы в отношении санкций, наложенных на Россию. Сегодняшний день стал первым серьезным днем испытания. Администрация Трампа впервые ввела новые санкции против российских компаний. Как следует из черного списка американского министерства финансов, Управление по контролю за иностранными активами OFAC ввело санкции против российских ООО «Эдисон», ООО «Колибри Групп», а также ООО «Скайфрейм». Сообщается о том, что компания Эдисон занимается продажей бытовой техники, Колибри Групп торгует зерном, семенами и кормами для животных, а Скайфрейм занимается производством кинофильмов. При этом владельцем компании Эдисон является гражданин Ирана Саиди Ахмад, а компании Колибри Групп и Скайфрейм граждане Афганистана Гайрат Ушанг и Хамедани Мохаммаддин. Кроме того, сообщается о том, что компании могут иметь отношение к вывозу зерна с оккупированных украинских территорий. Подобные санкции рассматриваются чиновниками Белого дома в первую очередь с тем, что Владимир Путин затягивает переговоры по Украине. И таким образом Трамп ранее заявил о том, что он крайне разочарован и зол на Путина, который сопротивляется достижению мирного соглашения по Украине. Об этом накануне также рассказала его пресс-секретарь Кэролайн Левит. Тем временем консервативное издание Wall Street Journal указывает, что Украина и Россия строят свои дипломатические усилия и отношения с администрацией Трампа на схожих принципах, которые издание сформулировало как «будьте любезны и ни в коем случае не торопитесь». Это говорит о том, что и Зеленский, и Путин, как пишет Wall Street Journal, не хотят вызывать напряжение в отношениях с Белым домом и пытаются всячески маневрировать. Однако принципиальное отличие заключается в том, что Путин занимается показухой и затягиванием времени, в отличие от украинской позиции, которая в целом соглашается с теми принципами достижения мирного соглашения, которые были предложены Белым домом. Тем не менее, они также подвергаются критике, в том числе и со стороны ряда американских политиков и европейских партнеров. Вспомнили сегодня Гренландию, и, как оказалось, Washington-Post выяснил, что в Белом доме уже всерьез занимается подсчетом стоимости того, если Гренландия все-таки перейдет под юрисдикцию США. То есть Трамп пошел дальше своих предвыборных обещаний и угроз и перешел от слов к делу. Американское издание выяснило, что сотрудники административно-бюджетного управления Белого дома заняты анализом финансовой стороны превращения Гренландии, которая является автономным регионом в составе Датского королевства, в заморскую территорию США. В частности, чиновники получили задание подсчитать, сколько будет стоить приобретение Гренландии. То есть они всерьез думают о том, что Дания согласится ее продать, как все время Россия продала Соединенным Штатам Аляску, а также сколько будет стоить предоставление госуслуг для почти 58 тысяч жителей. В Гренландии малонаселенный остров. Трамп не скрывает намерения устроить массовое переселение туда, создав там огромные колонии рабочие, которые будут заниматься добычей редкоземельных металлов и
природных ископаемых. Датское правительство субсидирует услуги в Гренландии в данный момент приблизительно на сумму 600 миллионов долларов. Один из вариантов, который рассматривается в Белом доме, это предложить гренландцам большую сумму. То есть банальным образом мы готовы платить вам больше, чем вам сейчас платит Дания. Об этом заявил один из чиновников Белого дома, знакомый с планами. Сообщается о том, что Трамп планирует обратиться к Конгрессу с соответствующим предложением, объясняя необходимость приобретения Гренландии тем, что они смогут компенсировать эти затраты добычей полезных ископаемых на острове. Бюджетное управление Белого дома также занимается расчетом потенциальных доходов от владения Гренландией. То есть там все выглядит более чем серьезно. Тем не менее, утверждение о том, что население острова хочет быть с Америкой, является ложным. Как пишет Washington Post, только 6% жителей острова высказались за вхождение Гренландии в состав США, 85% настроены против, при этом 9% не определились с ответом. При этом речь о создании Гренландии, создании из нее 51-го штата, речь не идет. Речь идет о том, что Трамп планирует, что она войдет на правах заморской колонии. Как известно, статус 51-го штата Трамп собирается подарить Канаде по-серьезному. Однако сама Канада, как известно, с этим предложением явно не согласна. Тем временем демократ, сенатор Кори Букер осуществил историческую акцию протеста в Сенате, выступив с рекордной по длительностью речью против президента Дональда Трампа. Эта речь длилась 25 часов 5 минут. Предыдущий рекорд был установлен в 1957 году сенатором Стромом Термондом, который выступал 24 часа 18 минут с речью против закона о гражданских правах. Сообщается о том, что в центре выступления Букера была критика деятельности и курса президента Дональда Трампа, который наносит много вреда безопасности американцев, финансовой стабильности и основам демократии. Вот на этом эта речь, собственно говоря, и концентрировалась. Тем временем, как сообщают источники, уже 10 апреля, в следующий четверг, в Брюсселе состоится встреча коалиции желающих. Об этом сообщает делегация Великобритании при НАТО. На данный момент идею создания миротворческой миссии Украины поддерживает ряд стран. В частности, о готовности размещения своих войск заявили такие страны, как Турция, Австралия, Канада, Литва, Чехия, Франция и Швейцария. Кроме того, готовы предоставить вооружение на данный момент британцы. Предоставить логистическую поддержку высказали готовность Ирландия, Швеция, Финляндия, Дания, Нидерланды, Бельгия, Италия и Греция. И открытыми для обсуждения также остается еще дополнительно ряд стран. Категорически против отправки своего контингента выступили Болгария, Словакия, Германия и Испания на данный момент. Британия тем временем продолжает реализацию последовательного курса в отношении преследования всех юридических и физических лиц, чья деятельность связана с Россией, и Министерство внутренних дел Великобритании пошло на беспрецедентный крок. Мы знаем, что в России существует статус иностранного агента. В Соединенных Штатах любой лоббист, работающий на любые структуры и иностранные государства, обязан задекларировать себя и заявить об этом, дабы не попасть в тюрьму. А вот МВД Великобритании заявил о том, что любой, кто работает на интересы России, должен будет задекларировать свою деятельность. При этом в качестве наказания за нарушение будет введено тюремное наказание, говорится на сайте Министерства внутренних дел Британии. Будет создана новая система регистрации иностранного влияния в Великобритании, где России будет присвоена высшая категория вместе с Ираном и его корпусом стражей
исламской революции. Сообщается о том, что регистрация понадобится всем, кто связан с российскими институтами власти, включая администрацию президента, Кремлевскую партию «Единая Россия», российскую разведку, судебные органы и другие. Ну, в любом случае, любой резидент и любой иностранный гражданин, который находится на территории Великобритании, который обслуживает соответствующие интересы, теперь рискует попасть в тюрьму, если он не задекларирует собственную деятельность. Глава Министерства иностранных дел Великобритании Дэвид Лэмми обвинил Россию в проведении все более и более враждебной политики королевства. Ну, как теперь будет вопить Маргарита Симонян и Маша Захарова, остается, конечно, только догадываться. Интересно, будут ли регистрироваться в качестве таковых российских агентов детки российской элиты, которая в огромных диких количествах продолжает жить на территории Объединенного Королевства. Ну и, естественно, дети российских олигархов, те, кого оттуда еще не успели выгнать. Тем временем, как сегодня стало известно, об этом сообщает телеканал CNN, глава Российского фонда прямых инвестиций Кирилл Дмитриев, который также является специальным посланником Путина по вопросам инвестиционно-экономической деятельности в иностранных государствах, на этой неделе отправится в Вашингтон для прямых переговоров с посланником Трампа Стивом Уиткофом. Сообщается о том, что правительство США даже для этого специально исключило временно Дмитриева из санкционного списка, для того, чтобы Государственный департамент США мог выдать ему соответствующую американскую визу. Когда состоится визит, не уточняется, однако говорится о том, что он состоится до конца нынешней недели. При этом официальной темой переговоров будет укрепление отношений между Москвой и Вашингтоном и стремление положить конец войне в Украине. Таким образом, поездка Кирилла Дмитриева станет первым подобным визитом высокопоставленного кремлевского чиновника с начала полномасштабного российского вторжения в Украину. Естественно, американская сторона могла возможность организовать подобные переговоры где-нибудь на территории третьей страны, ну, в конце концов, в Саудовской Аравии, или в Объединенных Арабских Эмиратах, в Катаре, где угодно. Однако Кремль настоял на том, чтобы Дмитриев отправился именно в США. Это в первую очередь необходимо для того, чтобы легализовать кремлевский режим сейчас на Западе, и для того, чтобы четко продемонстрировать то, что Путин и его ближайшие подельники теперь являются рукопожатными. Напомню, Кирилла Дмитриева, гражданина Украины, у него как минимум двойное гражданство Украины и России. Он родился в Киеве в 1975 году в семье, как предполагается, российского, тогда еще советского сотрудника спецслужб. Известно о том, что его дед, родом из России, воевал на фронтах Второй мировой войны и остался затем впоследствии в Киеве. Сам Кирилл Дмитриев закончил Киевскую физико-математическую школу и впоследствии уже практически, скажем так, зрелым юношей уехал в Соединенные Штаты учиться, что тогда было доступно только детям дипломатов, топ-военных или шпионов. Ну, теперь остается только догадываться, к какой касте относится Кирилл Дмитриев. Однако подозрения в его связи с российскими спецслужбами преследуют его на протяжении многих лет. Сам он ведет достаточно скрытый образ жизни. Как ни странно, у Дмитриева оставался до последнего времени, не знаю, есть ли сейчас даже Инстаграм, аккаунт, в котором он выставлял, правда, несколько лет назад были выставлены последние фото. Он известен о том, что он женат на подруге одной из дочерей российского диктатора Путина и вообще в последнее время стал жутко близким к диктатору и пользуется его полным расположением. Кроме того, как выяснили журналисты важных историй, в последнее время Дмитриев отодвинул и подставил не просто кого-нибудь, а самого Рамзана Кадырова. Отношения между Рамзаном и Путиным в последнее время серьезно разладились, как сообщает об этом публикация важных историй. Главной причиной разлада в отношениях между Кремлем и Кадыровым стало то, что он не согласовал с Путиным переговоры относительно будущего собственных активов, а также безопасности членов его клана с представителями ближневосточных мусульманских монархий. Кадыров
последнее время, вокруг здоровья которого крутятся постоянные слухи, что у него серьезные проблемы со здоровьем, занят укреплением власти собственных детей. В частности, назначил свою дочь Айшат Кадырову единоличной владелицей компании «Чеченские минеральные воды». А 17-летний Адам Кадыров был назначен куратором управления МВД по Чечне. Кроме того, сообщается о том, что у Кадырова разгорелся серьезный конфликт с Кремлем, особенно после того, когда в небе над Чечней был сбит самолет азербайджанских авиалиний, то, как себя повел Кадыров, вот очень сильно взбесило Путина. И теперь Кадыров, который был эксклюзивным агентом Кремля на Ближнем Востоке, он договаривался с монархиями и был таким связным с Королевским домом Саудовской Аравии, с Объединенными Арабскими Эмиратами. Этот статус он потерял. Потерял он в первую очередь потому, что его место занял Кирилл Дмитриев, который подсидел его. И теперь Кирилл Дмитриев отодвинул Кадырова. И Кадыров потерял свои главные, скажем так, плюсы в глазах Путина. Он стал практически ему не нужен. Кадыров известный тем, что он никому ничего не забывает и ничего не прощает. Теперь, наверное, уже нарисовал на лбу или на затылке, я уже там не знаю где, Кирилла Дмитриева, крестик, условно говоря. В любом случае, Кириллу Дмитриеву надо теперь ходить и оглядываться. Хотя не факт, что это поможет. Кадыров сжирал с потрохами и более серьезных врагов. Однако, пока что Путин, мы видим, делает ставку на своего нового любимчика, которого он на этой неделе отправляет в Вашингтон. Одним словом, очень перспективная история. Будем за ним внимательно наблюдать. Ну и, наконец, еще одна вкусная история под самый конец. В Иркутской области упал и разбился ракетоносец-бомбардировщик Ту-22М3. Это официальная информация Минобороны России. Сообщается о том, что 4 члена экипажа катапультировались, однако летчик все равно погиб. Самолет выполнял плановый полет. Крушение произошло в безлюдной местности. Сообщается о том, что разрушений на земле нет. Причиной аварии стала техническая неисправность, заявил губернатор Иркутской области Игорь Кобзев. Сам самолет упал недалеко от деревни Буреть Баханского района. Напомню, Ту-22М3 это стратегический бомбардировщик, который способен нести ядерное оружие и крылатые ракеты. Именно такими бомбардировщиками наносятся удары по мирным украинским городам. Как говорится, земля ему стекловатой. Такие у нас новости, друзья, на сегодняшний день. Берегите себя, подписывайтесь на канал, лайкайте, шерьте, комментируйте трансляцию. Не забывайте рекомендовать видео друзьям и знакомым. Берегите себя. Слава Украине, слава вооруженным силам, слава украинскому спецназу, слава украинским силам территориальной обороны. С вами был майор украинской армии Тарас Березовец. Друзья, до новых встреч. Пока-пока.